Здравствуйте, мои дорогие. Ну что ж, давно не делала расклад, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог вступает. 3 варианта в описании под видео, ссылочка на второй и третий вариант. Переходите, кто загадывает их. Я благодарю вас за лайки, за комментарии. Огромное спасибо за поддержку, огромное спасибо за благодарности, за спонсорство. Вам отдельное спасибо за то, что вы со мной уже более 3 лет. За то, что вы поддерживаете во мне интерес и желание снимать для вас видео. Я вам очень сильно благодарна. Да, большая благодарность от меня вам. Что ж, давайте посмотрим. Кто еще не выбрал, остановите, поставьте на паузу, а я приступаю. Так, двоечки, троечки, внизу тайм-код для вас. Что стучит? Стучит это новость о том, что скоро в вашей жизни произойдут перемены. Но пока как бы их ждать рано. Это только новость о том, что будут скоро какие-то перемены, возможно, что-то поменяется, но еще пока не утверждено, еще пока неизвестно, да, это пока такие вот какие-то далекие перспективы, что такое может быть. Итак, что стучит? Вы решите не ехать куда-то, вы отмените поездку. Возможно, это была поездка либо домой, либо дети к вам домой должны были приехать из-за работы. Да, вы разочаруетесь, расстроитесь, будете думать по этому поводу. Да, здесь, возможно, какие-то новости, которые придут с работы, либо о переменах в работе, которые заставят вас отменить какую-то поездку. По 9 кубков это должна была быть поездка, которая доставит вам удовольствие. Переезд тоже мог бы быть, но я думаю, по 9 кубков это такой переезд, знаете, вдохновляющий, прям вы так хотели, потому что это не страх переезда, это не хлопоты переезда, а это именно как вдохновение. Вот я поеду, я там будет, у меня там все хорошо. Ну, а чаще всего перед действительно важным переездом есть какие-то страхи, сомнения, переживания, какие-то хлопоты, да. А здесь как будто поездка, которая должна принести удовольствие. Ну, типа, туда-назад съезжу к родителям в гости, либо поеду на какую-то, ну, не знаю, экскурсию, может быть, да, что-то, что должно принести удовольствие, не должно вас напрягать. Но здесь такого рода поездка, скорее всего, отменится. То есть будут новости, которые, возможно, поставят крест на вашей поездке, либо ее отменят. Потому что двойка мечей я еще пока не знаю, отрезать, не отрезать. Но десятка пентаклей говорит о отцовском доме, о доме и о деньгах. А карта дурака говорит о детях или о путешествии, да, поэтому, может быть, из-за денег, из-за работы у вас не получится поехать, либо же, допустим, к вам собирались, вы собирались к детям поехать, либо к семье поехать, да, это должна была быть такая легкая, действительно, по дураку, легкая поездка, тут дурак, видите, держит чемодан под мышкой, да, это карта детей, это карта новых начинаний, это карта путешествий, но в то же время это карта и того, что, возможно, у вас какие-то перемены в работе, потому что король пентаклей это как мужчина земного знака, муж, так и работа. У меня, в крайнем случае, так проигрывается достаточно часто. Поэтому, возможно, смена планов, вы очень сильно расстроитесь, будете думать, как можно это избежать, как можно перенести планы, изменить поездку, дату, может быть, ну, не знаю, тут может быть все что угодно. Вы решите что-то менять, потому что будете как... Ну, сами видите, да, как головоломка в голове, вот это вот будете шарик этот, катать, как выйти из этого лабиринта, как решить эту проблему. Вот здесь об этом. Поэтому здесь скорее новости, которые заставят вас немножко поменять планы, связанные с чем-то, с чем бы были бы не против, были бы рады поездке, это была бы поездка в удовольствие. Здесь придется изменить. Либо дети помешают, либо деньги помешают, либо новые начинания в работе помешают, либо же муж каким-то образом в работе, может быть. Да, король пентаклей, это может быть ваш муж, у него какие-то начинания в работе, да, он денег заработает, но поездку придется отменить. Там несколько трактовок, не у всех есть мужья, не у всех есть работы, не у всех есть дети. Но, тем не менее, эти 3 карты могут говорить о том, что поездку, тут однозначно, поездку придется отложить на неопределенное время. Это будет новость о том, что, возможно, ее придется отменить, либо отложить. А вот здесь, связанное с домом, с поездкой, с новыми начинаниями, с детьми, с мужем, либо с работой. И это заставит вас думать и еще раз думать, каким образом сменить свои планы, чтобы все-таки что-то, ну, это было, это случилось, эта поездка произошла. Так,
Что гремит? Гремит это новости издалека. Что, какие новости вас ждут издалека? Так, здесь вы рассчитывали на какие-то деньги, на какие-то финансы. Рассчитывали, да, карта расчета на самодостаточность, обеспеченность, райский сад, но происходит некое известие, опять же, туз мечей, идея, либо известие, либо неожиданное сообщение о том, что, ну, здесь я бы сказала, вам нужно тяжело поработать, очень тяжело поработать по десятке жезлов, чтобы получить большие деньги. Вы рассчитывали на меньший вклад. Может быть такое. Вы рассчитывали, кстати, карта девятка пентаклей, карта, знаете, может быть такого. У меня достаточно денег, чтобы пока не работать, а устроить себе какой-то отпуск и полежать, отдохнуть. То есть вы рассчитывали на то, что вы обеспечены самодостаточно. А здесь неожиданное известие о том, что нужно взвалить на себя непосильную ношу, но по дьяволу это будет очень хорошо оплачено. Кто-то издалека вам позвонит, напишет и будет соблазнять вас большими деньгами, но нужно будет очень тяжело поработать. Это может быть как краткосрочное, допустим, да, вот вы сегодня решили, я рассчитывала, что сегодня я буду просто лежать, есть мороженое, смотреть сериалы. Нет, идет известие о том, что сегодня ты должна поехать где-то пахаться хорошо, но ты получишь за это хорошие деньги. Я не говорю о том, что это перспектива надолго, здесь карты об этом не сказали. Здесь, может быть, как вы рассчитывали на какой-то отпуск, может быть, вы рассчитывали, может быть, на какой-то отдых. Это может быть как от одного дня, так и до 10 дней или месяца или так далее. Допустим, у вас есть подушка безопасности, вы уволились и рассчитывали, что полгода вы не будете работать, будете заниматься, не знаю, отдыхать, самосовершенствованием, духовной практикой. Я, допустим, говорю, да. А кто-то решил сегодня просто отдохнуть, и придет новость о том, что нет, дорогая, вставай, тебе нужно еще поработать, нужно что-то закончить по десятке жезлов, что-то нужно сделать, причем действительно тяжелое что-то. Но ты получишь за это очень хороший результат. Это будет очень соблазнительное. Это может быть, кстати, не столько деньги. Для кого-то это будет просто соблазн, что я смогу, я потяну. Да, это тяжелый труд, но вы вот прям, наверное, по дьяволу это для вас будет соблазнительно, интересно, да, что смогу ли я, потяну ли я, сделаю ли я это, и вообще я в силах ли, да, потому что тяжелое будет что-то. На пороге стоит. Давайте посмотрим, кто у вас стоит на пороге. Или что у вас стоит на пороге. Отшельник. У вас на пороге письмо, звонок, сообщение приятного характера от человека, который был давно, ну скажу так, по отшельнику это может быть человек, который где-то закрылся, может был в блоке, может быть вас заблокировал, может быть был в отпуске, может быть был на больничном, да, потому что отшельник это человек, который ученик, врач, и либо же человек, который закрылся от всего общества, непосредственно от вас может быть, да. Туз кубков, приятное известие, паш пентаклей еще и сообщения, какие-то деньги могут быть, потому что рядом банк. Приятное известие от отшельника, приятный подарок от какого-то человека, который от вас, скажем так, каким-то образом абстрагированы. Еще что может быть? У кого-то, вот уже не первый раз вижу такую картину, что кто-то болел и не получил больничный. Деньги, потому что карта умеренности, исцеления, получение денег, банк, деньги и банк, естественно, получение денег в банк, приятное известие от отшельника, от врача, да, от того человека, который от вас абстрагировался. И либо же это давно те деньги, умеренность, давняя история, давние деньги, которые где-то закрылись, потерялись, вы уже на них крест поставили, они вернутся к вам снова в банк. Для вас это будет приятное известие, но опять же это отшельника. Отшельник обучения, повторюсь, врач, либо человек, который в отпуске, либо человек, который от вас абстрагировался, закрылся, был в блоке, либо вас поставил в блок, либо ушел от вас и молчал, где-то ушел. Знаете, как бывает, мужчина ушел в пещеру, вот ни следа, ни звука, вот просто пропал в никуда, потом вдруг неожиданно возвращается. Мужчины такое часто делают, да, они там уходят в себя, начинают обдумывать, а нужна ли она мне, готов ли я строить дальше с ней отношения. На какой-то момент уходят в пещеру, то есть уходят в гараж с мужиками побухать, чтобы разобраться со своими мыслями.
Здесь может быть об этом. Поэтому дам несколько, скажем так, тут однозначно придут деньги, придет какая-то стабильность. Это будет для вас приятный сюрприз. Вы уже не надеялись, не верили, потому что это было давно, и вы уже поставили крест на этом. Но здесь как будто снова к вам, или к вам возвращается что-то, или это приятный сюрприз, или это деньги, на которых вы поставили уже крест. Или это все же оплата вашего больничного. Или это оплата, допустим, стипендий, которые вы уже не думали, все думали, да нет, уже мне не дадут, потому что отшельник это еще и обучение тоже. Так, что вашу дверь открывает? А теперь давайте посмотрим, какие двери для вас откроются. Загадайте срок, я думаю, в ближайшее будущее, 10 дней, 2 недели максимум, какие двери для вас откроются. Для вас открываются двери, но вы не хотите их открывать. Причем хорошие двери. Тройка пентаклей, карта взращивания денег. Сами видите, он поливает денежки, и они растут. Вам откроется еще и страшный суд. Для вас открывается возможность перехода на новый уровень в финансах, подписание каких-то договоров, бумаг, но вы решили, не хочу, я закрываю эту возможность. Дверь откроется, вы от нее откажетесь. Как королева мечей вы холодным рассудком решите, что мне это не нужно. Сейчас не до этого. У вас либо другие планы, либо страшно будет. Либо вы не решитесь, да, потому что королева мечей женщина холодным рассудком, либо же вы слишком умна для такой должности. Но здесь явно денежки ваши вырастут. Допустим, вам предлагают должность, где вы будете, не знаю, ниже по статусу, либо же, допустим, у вас интеллектуальная деятельность, а вас заставят работать руками. Вы скажете, нет, там деньги, может, и выше, но я предпочитаю все же работать головой, да, а не руками. Может быть, об этом. Потому что здесь тройка пентаклей, карта сотрудничества, карта работы, карта стажировки, взращивание финансов, взращивание своего опыта. Да, то есть вложиться в свой опыт, чтобы потом получить больше денег. Переход на новый уровень, предложение какого-то стартапа, куда-то перейти на другую должность, на другой уровень в деньгах, потому что и подписание договоров. Либо же это может быть работа, связанная с написанием чего-то. Если ваша работа действительно интеллектуальная, то вам сделают предложение, переходи, будешь писать что-то. Это может быть книга, это может быть работы какие-то, это может быть ваша работа связана с написанием чего-то, да. Это может быть как подписание договора, заключение, да, контракта, так и действительно ваша работа, потому что вы королева мечей, вы, судя по всему, действительно как паш мечей пишете что-то, вы работаете интеллектом, либо же у вас хорошо развита интеллектуальная деятельность, да, интеллект, разум, мышление, а может быть вы действительно воздушного знака, но вы почему-то откажетесь, вы почему-то решите, что нет, мне это сейчас не подходит. А нужно ли принимать? Королева кубков, это доставит вам удовольствие. Для вас это будет победа и триумф. Но правда потом, возможно, ждет действительно какое-то разочарование из-за короля мечей. Здесь может быть какой-то мужчина, потом окажется, допустим, вам предлагают работу, да, потом окажется, что там есть мужчина, который сердитый, злой, постоянно недовольный. То есть вроде бы как вы со всем сердцем вложитесь в эту работу, в это написание чего-то там, да, подписание договора, и для вас это победа и триумф, а потом окажется, что там есть некий король мечей, кстати, бывший для кого-то, может быть, вас позовут на работу, где есть мужчина, которому вы неравнодушны, и вот из-за него потом, да, будет разочарование. Также для кого-то, может быть, для вас это будет как возможность вырваться, победить некое разочарование, связанное с королем мечей. Поэтому смотрите, если у вас уже есть некий мужчина, который разбил вам сердце, да, из-за которого вы вот эмоционируете, то, может быть, для вас это будет победа. Выйти из зависимости, переключиться на новую должность. Вот смотрите, потому что вас много, и, может быть, кто-то сейчас страдает по поводу... Так. Какая дверь открывается? Дам еще одну трактовку, раз появился мужчина. Тройка пентаклей, карта разговоров, сотрудничества. Вам, возможно, сделает предложение некий король мечей, бывший, либо мужчина воздушного знака. Давай помиримся, напишет вам. Но вы решите нет. Вы его заблокируете. Не хочу. Потому что вы его любили, и он думали, что это ваш триумф и победа. Да, а на самом деле он разбил вам сердце. Вот дам такую трактовку. Потому что вас много. Потому что здесь появился мужчина, который, может быть, в будущем на этой новой работе вам разобьет сердце. А может быть, это бывший, который вернется, будет писать, давай помиримся, давай восстановим отношения. Вы скажете, нет уж, умерла, так умерла.
и вы на него сердитесь. Вы на него сердитесь, потому что вы любили, потому что вы, может, не любили, вы готовы были подарить сердце. Вы искренне относились к нему. У вас действительно было искреннее чувство, либо же желание подарить сердце, да, со всей душой вы к нему, а он вам разбил сердце. А вы думали, что вот он. Хотя это может быть триумф и победа над тем, что он все равно вернулся, все равно сожалеет, да. Ну, короче говоря, дам такие трактовки. Вот такие двери для вас открываются. Или это уже, подождите, что стучит, что гремит на пороге стоит, дверь открывает. Да, на порог вступает. Вот теперь давайте посмотрим, какая возможность входит в вашу жизнь. Вот она, подписание каких-то правовых документов. Карта справедливости. Входит справедливость. Сила. Мир. Слушайте, 3 старших аркана. 4 старших аркана. Вам открываются горизонты. Тоже подписание бумаг. Выбор только нужно сделать. Это переход для вас на новый уровень. Эта карта, слушайте, на порог вступает возможность юридического подписания документов там, где вы сильны. Для вас это переход на новый уровень. Вам только нужно сделать правильный выбор, и для вас откроется очень много горизонтов. Любой сферы касается. Ждите на пороге справедливого решения в вашу пользу. Ждите на пороге подписания каких-то юридических документов, договоров. Ждите на пороге, что сама судьба подарит вам шанс. Карта мир. Помириться с кем-то. Карта мир. Переехать в другую страну. Вам дадут добро. Сильные мира сего, да, вам дадут добро, подпишут визу. И ваша задача только сделать правильный выбор, куда поехать. Может быть, об этом. То есть кто-то собирается эмигрировать, да, и просил визу. Вот сейчас вам дадут добро, а ваша задача только выбрать, куда вы будете ехать. То есть вы уже, дороги открыты, горизонты открыты, вам только нужно сделать выбор, куда. То есть город, не знаю, страна-то понятно, куда вам визу открыли. А может, вам в Евросоюз открыли визу, и вам уже главное выбрать, куда поехать. То есть даю все трактовки, которые идут из потока. Поэтому здесь явно завершение какого-то периода, переход на новый этап. Также, что еще могу дать, потому что карта мир, примирение, карта выбора, да, и открытие горизонтов. Здесь очень может быть, что вам кто-то из бывших, но тут карта силы, он будет либо давить на вас, либо это человек все-таки лев, может карта силы часто льва. Тут, кстати, дракон изображен, может быть дракон. Будет предлагать, ну, по справедливости, скажем так, это законный брак. Я готов с тобой мириться, готов предложить законный брак, а вы будете выбирать, надо ли оно вам. Для вас это переход на новый уровень, и, соответственно, да, открываются новые горизонты. То есть дам вот такие трактовки. Кто особенно ждет, когда мужчина решится, когда мужчина, допустим, в ссоре, да, где-то пропал, и он сейчас придет и скажет, да, да, я готов. Я взвесился за и против, я не готов тебя терять, давай мириться. Выбор будет за вами, но для вас открываются какие-то новые горизонты. Итак. Это, пожалуй, все, да, все вопросы я прошлась. Давайте еще один вопрос, что нам счастье принесет. Самый мой любимый, самый мой последний. Карта завершения чего-то. Наконец-то выход в новое, которого вы ждете. Вы куда-то отправитесь. Кто ждал поездки, переезда? Ну, смотрите, карта смерти. Длительный процесс, какой-то медленный, длительный процесс. Потому что смерть – это медленный процесс умирания, перехода на другой уровень. Наконец-то для вас заканчивается процесс ожидания, процесс созревания, процесс, не знаю, по карте смерть, завершение чего-то. Да, когда вы, допустим, вот в отношениях и видите, они просто умирают уже. Спасать их бесполезно, потому что, ну, прямо видно, что день за днем все хуже и хуже, хуже и хуже. И вроде бы как уже понимаете, что спасать просто нечего. Такое вот бывает прям особенно. Когда-то пошла одна трещина, и вот с каждым днем все хуже и хуже. Наконец-то у вас будет прорыв, которого вы очень давно ждали, вы сможете уйти. То есть что-то завершается, вы куда-то должны отправиться, вы вырветесь из состояния вот этой длительной смерти, умирания процесса чего-то, и наконец-то отправитесь в новое. Наконец-то время пришло отправиться. Куда отправиться-то? Луна. Да, у вас сомнения. Стоит ли возвращаться, стоит ли к Иерофанту. Иерофант.
Придет время отправиться, вы ждете чего-то, у вас придет время отправиться, но у вас есть сомнения, будут ли, не будут, да, будет возможность, да, карта Луна говорит, я сомневаюсь, пойду ли я туда, вы пойдете туда, но здесь, смотрите, карта Колесо Фортуны, это помощь судьбы, это возвращение, это снова бег по кругу, это куда-то снова поехать, где вы были, куда-то отправиться, где вы уже были, и карта Иерофанта. Иерофант – влиятельное лицо, которое утверждает, благословляет. Видите, как держит два пальца? Я тебя благословляю, я тебе разрешаю, тебе подписываю документы, я тебе разрешаю, там, даю резолюции. Либо же карта Иерофанта еще говорит о обучении. Вы наконец-то ждали, когда начнется какой-то курс, он начнется. Слава Богу. У вас были сомнения вообще, будет ли он будет. Он возобновляется снова, допустим, да, если это какие-то месячные курсы, которые время от времени, да, то есть либо же вы переезжаете туда и идете на эти курсы карты обучения, да, еще что может быть, возобновление обучения может быть, да, если у вас были сомнения, вы бросили, допустим, какую-то учебу. Кстати, карта лечения, карта обучения и карта человека, который вас в чем-то благословляет. Возможно, вы боялись, что вам не благословят, что вас не примут назад, допустим, после академии отпуска, либо же не восстановят вас на курсах, которые вы бросили, либо же врач, допустим, не примет вас, не вернется ваш врач, которого вы искали. Вы длительно ждали чего-то, пришло время для того, чтобы сделать прорыв. Для вас действительно будет возможность получить это, я не знаю, что это там может быть, действительно возобновление обучения, возвращение к Иерофанту, к обучению, это может быть возвращение к врачу, которого вы искали, вы давно хотели, он где-то перешел, то есть что-то такое, да, либо же Иерофант, это снова вам, ну не знаю, подтвердят документы, что-то вас должно порадовать. Вот такой расклад сегодня был для вас, я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия, конечно же, взаимной любви, а мы давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, второй вариант. Что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Давно не делала этот расклад, давайте посмотрим. Что стучит? Это новости о том, что скоро в вашей жизни возможны какие-то перемены. Пока как бы только сплетни, только разговоры. Что такое может быть, но еще пока неизвестно. Да, что-то такое эфемерная, какая-то новость, которая, возможно, вас зацепит, потрясет, либо же заставит задуматься о том, что пора что-то менять, какие-то планы, какие-то перспективы, что-то такое. Итак, давайте посмотрим. Итак, что стучит? Какие перемены на вашем пороге? Деньги. Деньги или чувства? Ну, я прикрою эту мадам, потому что YouTube не любит таких картинок. Заблокирует меня, будете без меня. Смотрите, новости придут от какой-то женщины, но возможно, что вы ждете эти новости. Прояснится ситуация, которую вы давно ждете. Деньги связаны с детьми, либо с новыми начинаниями, да, у кого детей нет. То есть здесь какая-то новость. Но по карте Солнца, во-первых, ситуация прояснится, станет все ясно, понятно. А во-вторых, по карте Солнца могу сказать, что это еще и хороший финансовый поток вас ожидает, улучшение финансовой сферы. Здесь какая-то женщина вам принесет новость о том, что, возможно, в вашем новом начинании, в вашем бизнесе что-то там, какие-то налоги, допустим, не надо платить, либо вам вернут налог, да. Возможно, с детьми вам повышают алименты, вам повышают какие-то дотации, вам дают какие-то помощь от государства, да, то что-то такое, потому что все же деньги, дети, это деньги от новых начинаний, либо от детей или на детей, да. И какая-то женщина вам это преподнесет. Ну, кстати, вы уже давно ждете какого-то результата, вы ждете уже давно какого-то ответа. И здесь как бы, да, что нужно подождать. Нет, эта карта выпала последняя, насколько я помню, да, то есть тут нужно подождать. То есть, судя по всему, будет вскоре, но нужно подождать. Будет вскоре прояснение ситуации, будет вскоре улучшение ситуации, потому что здесь все-таки туз бубей, а туз бубей говорит о финансовой карте, да, о известии финансового порядка, скажем так. Поэтому, ну, через время. Ну, мы так и спрашивали, что какая новость будет о том, что со временем ваша ситуация поменяется. Женщина вам принесет ситуацию о том, что вскоре ситуация поменяется, связанная с деньгами, либо с деньгами с вашим ребенком, либо с вашим начинанием. Ждите на пороге какое-то известие. Что стучит? Теперь, что гремит? Гремит — это новости издалека. Какие новости издалека? Кто вам напишет, что, какие новости вас ждут? Какой-то друг или подруга, который, где-то пропал, давно не было. Вы были в ссоре, либо человек под знаком крысы родился.
Ну, напишет, что у него перемены к лучшему, напишет, что хочет к вам приехать, хочет с вами встретиться. Карта Аисты, она может говорить о перелете, переезде к вам, приезде к вам, встрече с вами, либо же это будут новости просто от человека по карте. Собака – это друг, подруга. Кстати, бывший любовник тоже может быть, потому что часто карта собаки говорит о том, что это бывший сердечный друг. И карта Луна говорит о том, что это была кармическая какая-то связь, вы давно ничего о нем не знали, человек о вас думал, да, но была ссора. Либо он действительно в год крысы родился, но это проиграется, конечно же, не у многих. Просто у меня часто карта змея, карта крысы указывает, какого года рождения, да, либо кто он. Особенно если вы увлекаетесь гороскопом, и вы точно знаете, что это крыса, а это змея, да, то тогда, да, часто такое тоже проигрывается. Ну и карта Аисты, перемены к лучшему. Это возобновление общения, это желание приехать в гости, это разговор о том, что у него теперь все хорошо. Да, то есть просто звонок, письмо, сообщение от человека, которого вы не видели давно. Явно давно не видели, и либо была ссора, либо человек под знаком крысы. Ждите известия от человека, давнего друга. Еще. На пороге стоит. Давайте посмотрим, какие возможности, кто у вас на пороге стоит, кто или что, какие возможности стоят на пороге. Ух ты, триумф и победа. Это также свидание. Триумф и победа, связанные с... Дам несколько трактовок. Триумф и победа, связанные с... Карта дерева имеет несколько значений. Это рост и развитие, медленное укоренение и рост. Также это родственники и это здоровье. Поэтому вас ждет триумф и победа. Здесь будут разговоры, укоренение, рост разговоров, но карта просто, почему я говорю рост и развитие, увеличение общения с кем-то из прошлого. И для вас это как будто триумф и победа, как будто вы снова возобновите, для вас это приятный сюрприз, потому что букет это все же встречи, свидания, приятности, какие-то подарки, да. Здесь может быть возобновление общения с родственниками, с которыми вы поругались, причем болтовня такая ни о чем через интернет, да, из прошлого. Также это может быть какое-то сообщество, связанное со здоровьем, допустим, вы подпишетесь на какую-то группу, где есть рецепты, не знаю, там кето-диеты, похудения, либо наоборот здорового питания, там правильного питания. Но это кто-то из прошлого. Вы либо искали, либо снова случайно найдете их и подпишитесь снова. Потому что здесь болтовня, карта сада, это интернет, это также много общения, общность интересов кого-то из прошлого, связанная со здоровьем, с родственниками, укоренением и ростом. Допустим, у вас языковые курсы. Победа и триумф, вы найдете языковые курсы, где вы будете расти и развиваться, допустим, да. Ну и карта прошлого, вы уже когда-то там были, общались, либо вы потеряли контакты, здесь как будто возобновление. Выход, наконец-то, из туч в солнце, особенно если вы очень нервничали, что у вас не получается, то здесь как бы, да, выход из зоны турбулентности в новое, потому что здесь вот явно вот что-то связанное с большим количеством разговоров, общением через интернет по группе интересов, укоренение, рост, развитие, родственники, здоровье. И ваша победа и триумф. Так, давайте посмотрим, какая дверь для вас открывается. Итак, ваша бланка, важная дверь для вас. Угу, смотрите. Для вас открывается дверь возможности наладить мосты с домом, с родными и близкими, с соседями, с человеком, с которым вы проживаете. Допустим, это сожитель, да, либо же там партнер. Также, если вы искали дом, купить, продать, сдать имущество, у вас открывается возможность перепрыгнуть через пропасть, решить какую-то проблему, с одной горы перейти на другую, да, то есть без вот этих спусков, очень быстро, потому что две горы – это два препятствия, которые, чтобы преодолеть, нужно спуститься на одну, подняться на другую. Вы же перекинете мост, то есть это быстрое решение проблем, связанных с недвижимостью. У вас появится даже выбор, возможно, у вас будет два варианта, и нужно будет выбрать тот, который подходит лично вам. Ну, конечно, это может быть вариант принимать или не принимать, но, возможно, их будет даже несколько. Что еще может быть? Налаживание мостов, примирение. Переезд тоже, кстати, будет, откроется. Какая дверь откроется? Вернуться, переехать в другой дом.
но здесь как будто, да, срочно, быстро вот как бы решиться какие-то ваши проблемы, связанные с этим домом, с недвижимостью. Может, вы действительно хотели сменить дом, искали как бы продать и купить новое, либо, допустим, живете на съемном, да, и у вас проблемы, и вы хотели бы переехать либо в другой конец города, либо в другой город, либо же ближе к работе, либо же у вас конфликт, допустим, с арендодателем, и вы бы не против были сменить дом. Здесь как-то очень быстро решится этот вопрос, перепрыгнуть через эту пропасть, и для вас откроются возможности. То есть дверь открывается буквально дверь открывается, даже дверь. Так, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог ступает. Итак, кто входит в вашу жизнь? Кто или что войдет в вашу жизнь? Угу. Всадник и якорь. Это известие, либо приезд кого-то, связанный, скорее всего, с работой. Ну, скажем так, здесь мужчина вам сделает предложение отправиться. Это командировка может быть. Причем, смотрите, командировка, которая принесет вам хороший результат. Карта коса, накосить денег, накосить урожая, накосить бабла, да. Поэтому всадник, известие, почтальон несет известие о том, что рабочая поездка ждет, рабочая командировка, либо переезжай к нам, допустим, переходи к нам, новые цели, новые перспективы в работе вас ждут. Мужчина вам даст эту возможность, и это будет результативно. Там можно будет хорошо заработать. То есть здесь явно вот получается на порог вступает мужчина, который преподнесет вам такую возможность. Это, ну опять же, карта корабля как переезд, смена, так и новые цели, новые перспективы. Новая, может быть, должность новая, которая будет более результативна в плане денег. Ну и труда тоже в том числе, да, потому что без денег, ну как бы без вложения труда вы пшеницу не скосите, урожая не будет. Здесь придется и поработать, и в то же время урожай будет хороший, да, то есть тут действительно результативная должность, результативная поездка, результативное предложение открытия горизонтов, новые цели, новые перспективы в работе, которые дадут вам какой-то результат. Это можно утрировать до того, что вам сделают предложение остаться в субботу поработать, а вам за это хорошо заплатят. Да. Но это как бы будет тогда по карте корабля, как будто не единоразово, от времени можно будет такое сделать. Можно будет действительно ездить в командировки, если вы до этого не ездили, они будут более результативные, либо действительно больше денег принесут. Это что-то вот новые цели, новое введение в вашей работе, которое принесет вам на постоянной основе какие-то финансы, да, какой-то результат хороший. Ну, а теперь мы уже спросили все вопросы, давайте спросим, что вам счастье принесет. События ближайших нескольких дней, буквально до 2 недель, что им счастье принесет. Партнерство. Ух ты, которое порадует ваше сердце. Партнерство, которое порадует ваше сердце. Но могу сказать, что по карте розги это любовник, может быть, карта клевера, это подарок судьбы. Вам ничего делать не надо будет, как будто сам по себе человек появится в вашей жизни. Карта розги все же говорит о интимных, ярких встречах. Здесь может быть такое, что затмит разум, независимо от того, в браке вы или нет. Здесь может быть новое партнерство. Если же вы в браке, то здесь может быть такое, что с вашим мужчиной непосредственно, да, карта розги, вдруг усилится сексуальность, вдруг усилится влечение половое. Также карта розги говорит о ссорах. Но если у вас с вашим партнером были такие сердечные ссоры, которые трогали ваше сердце, да, вот они, то вас ждет легкая возможность примирения. Карта клевер, наконец, это подарок судьбы. Это что-то, что произойдет без вашего участия, само по себе судьба подарит вам такую возможность, но карта просто, все было бы хорошо, если у вас вот так, да, если у вас налаживание отношений и все хорошо в отношениях, новый партнер, новое знакомство, любовная связь, партнерство надолго, подарок судьбы. Эта же карта розги имеет несколько значений: ссоры, конфликты и интим яркий. Поэтому, ну, как бы сами думаете, да, если у вас есть ссоры со своим партнером, который у вас уже есть, то здесь будет примирение, легкий шанс на примирение. Если у вас партнера нет, то здесь тогда знакомство с новым партнером, очень сексуальным, очень так, и для вас сексуально привлекательным, да, и яркий секс вас, то есть тут будет вспышка, я бы сказала, вспышка страсти, и чувств, и страсти, и партнерства, и подарок судьбы. Вот такой. Этот период, ближайшие максимум 2 недели вас ждет. Я вам желаю взаимной любви, счастья, здоровья, процветания, конечно же, благополучия. Давайте посмотрим, что ждет троечек.
Итак, вариант номер 3, троечки, я вас приветствую. Что стучит, что гремит на пороге, стоит дверь, открывает, на порог вступает. Давайте посмотрим события ближайших максимум 2 недель. А вообще, конечно, у кого-то может проиграться за 2-3 дня. Все сразу случится, все сразу объявятся, все сразу проявятся, сразу все напишут, все сразу новости узнаете, и двери все откроются. Итак, для начала, что стучит? Стучит — это новости о том, что вскоре вас ждут какие-то перемены, но пока как бы их нужно подождать. Пока это только новости, пока это только сплетни, пока это только разговоры. Но в перспективе такое может случиться. Итак, какие перемены стучатся в вашу дверь? Итак, давайте спросим. Королева мечей стучится в вашу дверь. Женщина какая-то седоволосая, может быть свекровь, может быть женщина воздушного знака. Вы ее знаете, она есть в вашем окружении. Женщина. Но могу сказать, тут карта четверка мечей говорит о том, что либо у вас было общение на паузе, либо она была на больничном длительное время. Ну, то есть она была для вас на паузе. И причем длительное время. Давно вы с ней не общались. Дам несколько трактовок, потому что здесь как бы очень похоже на то, что это новости о том, что какая-то женщина, королева мечей, седоволосая, свекровь, либо, может, и мама ваша, но чаще седоволосая, ну, королева мечей — это чаще все же свекровь. Женщина воздушного знака, возможно, очень длительно болела, сейчас вы узнаете, что у нее улучшение и есть просвет на то, что ситуация стабилизировалась. Вот кто лежит там прям тяжело больной, ситуация стабилизировалась, появился какой-то новый росток, появилась перспектива, все будет хорошо. Это дам такую трактовку. Еще какая-то женщина, которая была длительное время с вами, вообще не с вами в паузе, неожиданно вам сделать предложение сменить работу, поменять что-то в работе, потому что старое придется разрушить, взяться за новое. Для вас это будет перспектива. Но могу сказать, что по четверке, конечно, пентакли — это не очень большие деньги, но тем не менее, всерьез стабильно и надолго. И будет перспектива роста. Роста как по финансам, так и карьерного роста в том числе может быть. Для вас это будет радость, для вас это будет приятное сообщение, поэтому ждите, да, то есть какая-то возможность вскоре откроется, вам позвонит, напишет королева мечей, и вот новости от нее будут говорить о том, что вот как бы вас, возможно, ждет перспектива. Может быть, у вас на работе будет скоро новая должность, вам придется сменить должность, да, и там будет на первоначальном этапе как бы меньше денег, либо та же сумма, но в перспективе есть возможность вырасти. Для вас это по тройке кубков будет приятное известие. Возможно, кстати, тройка кубков еще говорит о том, что это ваша подруга какая-то. Но вот как бы, хотя я все же склоняюсь к тому, что это приятное известие для вас будет, что выйти наконец-то из паузы. Может быть, вы длительное, кстати, кто-то может быть длительное время, и очень длительное время, уже тут пылают станицы, давно пора было уже что-то решить, а вы никак не могли найти работу. Вот может быть. А либо эта женщина была длительное время в таком, знаете, блоке, либо вообще как-то пропала, много лет не общались, тут она вдруг неожиданно к вам проявится. Что гремит? Новости издалека, новости из-за границы, новости масштабного характера какие-то. Итак, что гремит? Вы знаете, вы порадуетесь. Издалека новости о празднике, о том, что осуществляется какая-то звезда, причем карта звезда — это далекая манящая мечта ваша. Праздник о осуществлении какой-то такой заветной мечты, о том, что человек, который с вами состоит в конфликте, ситуация конфликтная, вдруг поменялась на то, что человек теперь не конфликтует, а просит у вас помощи. Вы вообще не верили, что такое возможно. У вас прям будет вот желание плясать от счастья. Человек агрессивно к вам настроен, ситуация агрессивно на вас настроена, да, то есть это какая-то борьба, это война с кем-то. Вдруг окажется, что этот человек поменял свой статус, и теперь он к вам просит, что он теперь нуждается в помощи, что он теперь нуждается в чем-то. Может быть, человек, с которым вы очень сильно поругались, либо каким-то образом давил на вас, может быть, ругался с вами, наказывал вас. Это карта проверяющих органов, карта войны, да, с кем-то. И тут окажется, что он сам нуждается, что он сам в бедственном положении. Короче говоря, здесь закон кармы, да, то есть перевернулась ситуация, и из агрессивного нападающего он превратился в просящего.
То есть окажется, он бедный, несчастный, ему нужно помочь. Но для вас это просто будет, ну вот, я прям даже не мечтала о таком. Вот насколько вы будете скакать и радоваться. Не знаю, может быть, это, конечно, ситуация каких-то, знаете, глобального характера, да, здесь может быть война с кем-то, допустим, к вам приходили проверяющие органы и постоянно вас бомбили чем-то, да, постоянно вас клевали, проверяли, и вдруг неожиданно они приходят, вас о чем-то просят. Вы вообще не верили, что такое возможно. Хотя да, возможно такое, да, что перемена. Мы сначала ходим, клюем, а потом просим взятку. Да? Ну давайте как-то порешаем. Но в любом случае для вас это будет прям радость от того, что вы даже... Это счастье будет для вас, что такая возможность вам проявляется. Ну, либо новость такая проявится, либо возможность такая разрешить этот конфликт проявляется, либо просто от того, что человек, который... Ну, это злорадство, я бы сказала, да. Тут скорее от того, что человек, который таким образом был настроен к вам категорично, воевал с вами, вдруг неожиданно сам нуждается в помощи, может быть, просит ее у вас. Либо вообще вы просто узнаете о том, что он бедный, несчастный, нуждается в помощи, он с костылем сидит на паперите, да, и просит милостыню. Вот здесь об этом. Это новости издалека. На пороге стоит. Давайте посмотрим, кто или что стоит на вашем пороге. Королева Пентаклей, женщина земного знака, либо мама даст вам денег, либо возможность какую-то. Нет, здесь я немножечко ошиблась. Здесь очень похоже на то, что вам денег даст... Ну, для мужчин женщина действительно даст почему-то. А вот для женщин мужчина даст денег. Тайный поклонник, который давно молчал, с которым были отношения легкие без обязательств, либо краткосрочные, либо уже закончились, либо мужчина, который предлагал вам тайные отношения, либо вы состояли в них. Неожиданно он молчал очень длительное время, я прикрою. Вдруг он вам напишет, что он вас снова хочет, что он готов вам помочь, что он готов вам давать какие-то финансы, деньги, подарки. И вы прям почувствуете себя королевой Пентаклей. Прям, что теперь я вот как бы с деньгами. Может быть, на тот момент вам нужны будут срочно деньги на что-то. Просто тут еще может быть, что вам нужны будут деньги на свою красоту. Вот как будто, знаете, вот я хочу пойти сделать себе, там, не знаю, очередной раз, либо первый раз реснички, эпиляцию, ногтики, не знаю, нарастить волосы и так далее и тому подобное. То есть есть какая-то мечта, карта Луна, моя сексуальность. Моя сексуальность, мне нужны деньги, да, и получается, что в этот момент как раз объявится мужчина, которого давно не было на вашем горизонте, с которым были тайные отношения, либо они, нет, ну тут его не было, причем по черепахе его давно не было, он давно молчал, он неожиданно объявляется и предлагает вам помощь. Могу дать и такую трактовку. Либо деньги, которые он вам подарит, допустим, у вас день рождения, либо у вас праздник, неожиданно объявится какой-то бывший, перекинет вам денег, просто так придет, поздравит, и вы эти деньги потратите на себя красивую. А я давно хотела сделать там. И пошло-поехало. Вот давно хотела. Вот у меня такая есть мечта. Я хочу быть сексуальной, я хочу быть привлекательной. И деньги, которые он вам даст, но у меня такое ощущение, как будто он не придет сам. У меня такое ощущение, как будто он переведет в банк. Потому что здесь вид банка. Буквально приведет в банк, и вы почувствуете себя прям женщиной. Вау, я с финансами. Пошла-ка я себя побалую, любимая. Очень похоже на это. Так, что стучит, что гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает? Какие двери для вас открывает судьба? Какие двери? Не знаю, вам сделать какое-то очень заманчивое предложение, но вы откажетесь. Потому что для вас это башня, для вас это невозможно. Королева жезлов, я не такая, я активная, я не буду. Башня, боже, как он мог мне такое предложить? Ну, по дьяволу. Заманчивое предложение, но вы не потеряете разум, скажем так. И вы сами разрушите это предложение. Вы будете стоять на своем, скажете: нет, дорогой, это не для меня. Для меня ты что? Как ты мог? Как ты вообще посмел мне такое предложить? Как вы вообще могли мне такое? Для вас это будет башня. Вы разрушите это. Что предложит-то? Ну, хотя вы об этом будете думать, а может быть партнерские отношения какие-то. Здесь может быть возвращение какого-то бывшего, либо же, не понимаю тогда, просто тут у вас за спиной есть какая-то возможность партнерских отношений,
Либо же, ну, партнерские отношения это дружба, это любовь, это работа, это может быть, да, какое-то партнерство. Но для вас почему-то вы так прямо отреагируете, прям конфликтно, как ты смел, как вы могли мне такое предложить, я не такая. Почему? Упущенная возможность. Вы думали об этом? Для вас это Вы знаете, у вас свой собственный будет какой-то там тараканы какие-то. Вроде бы как для вас это перспективность. Вы могли бы, вы упустите эту возможность, вы могли бы принять. И для вас это так, ну, скажем, по перевернутому дьяволу это соблазнительное предложение, но вы не потеряете голову. То есть, да, но все равно будете думать об этом. Все равно будет сомнение. Какое-то партнерство в вашем окружении. Есть кто-то вам сделает предложение партнерства? С чем связано партнерство? Открытие горизонтов. Вот она внутренняя борьба. Я же говорю, вы будете с собой бороться. Не показывают карты, что это. Открытие каких-то горизонтов. Вам сделать партнерское предложение. Заманчивое, но голову вы не потеряете. Вы категорично откажете, хотя будете думать о том, стоит, не стоит, потому что, ну, вот она, двойка мечей. Ну, может быть, но нет. Я сказала нет, дьявол. Вот он, дьявол, который тут перевернутый, то есть не очень-то вас и зацепит, но в то же время внутренняя борьба будет. Для вас открываются какие-то возможности, вы будете думать, но вы скажете категорично нет. И карты не хотят говорить, с чем это связано. Работа, финансы, дружба, любовник, новые отношения, не знаю, не показывают. Вы категорично скажете нет. Дверь открывается, возможность появляется, но вы говорите нет. Ну и давайте теперь посмотрим, а кто или что на порог вступает. Что входит в вашу жизнь, кто входит в вашу жизнь. Четыре старших аркана. Замечательно. Прояснится ситуация, связанная с законностью, подписанием договоров, исками, судами, подписанием бумаг каких-то важных. Но карта отшельника говорит о том, что это либо обучение, подпись договора на обучение, либо подпись, допустим, с врачом, да, что такое отшельник, либо подписание каких-то документов на то, что вы будете работать одна дома, да, отшельником будете. И это даст вам два ключа. Это даст вам какие-то возможности. Прояснится ситуация с подписанием юридических документов, юридических дел, где вы отстаивали либо сами на себя, либо учились, либо с врачами. И это даст вам несколько ключей. Что дадут эти ключи? Карта колесницы, транспорта, поездок. Король жезлов. Партнерство. Вы заключите какое-то краткосрочное партнерство, связанное с передвижением, переездом, прорывом, поездкой, королем жезлов. Здесь может быть краткосрочное подписание какого-то договора, официально все будет. Вы искали такого мужчину, вам он нужен был для оформления документов на машину, для того, чтобы, не знаю, найти инструктора по вождению, для того, чтобы найти транспорт, чтобы перевезти вещи, да, то здесь краткосрочный договор, официально все будет, то, кого вы искали, ключи найдете, карта проявится, связанная с транспортом, перевозками, командировками, переездами, либо прорывом из зоны застоя. Скажем так, вы что-то искали, потому что отшельник явно что-то ищет. Вы искали какого-то мужчину, вы его найдете, и он вам перевезет вещи. Либо он оформит вам машину, либо он поможет вам с чем-то, да, потому что здесь мужчина, транспорт и краткосрочная договоренность какая-то, но официальная, потому что на официальном уровне. То есть вы заключите какой-то контракт, какой-то договор, подпишите какие-то бумаги о том, что он вам окажет какие-то услуги. Ну, для вас карта Солнца, прям радость от того, что слава богу, потому что вы искали, потому что вы хотели и никак не могли найти. Ну, вот так. Не знаю, с чем это связано. Кто-то собрался переезжать, кто-то собрался, не знаю, ремонтировать машину, кто-то собрался покупать машину, кто-то собрался в командировку, и вам нужно было заключить договор, подписать краткосрочный там договор о том, что да, это может быть и буквально подписание бумаг на командировочных листов, да, и так далее. Краткосрочное, на время поездки вы заключаете какой-то договор. Все решится, все замечательно. Причем это, кстати, важное какое-то решение в вашей жизни, потому что тут много старших арканов.
которые говорят о том, что это важно будет в вашей судьбе. Да будет так, а я желаю вам счастья, взаимной любви, процветания, благополучия и, конечно же, здоровья. До новых видео. Пока-пока.